Книга 11. Тао. Путь Вознесения. Эфирный яд. Яд. Это творящий тон, применяемый через змей, приносящих эффект блокирования, отключения энергетического потока в динамических и энергетических системах. Такие змеи вплетаются в тонкие тела, тело света и чакры, первым делом пересекаясь с энергетическим потоком и создавая ему препятствия. В результате присутствия ядовитых змей, энергия ослабляется, понижаются вибрации, понижается уровень сознания, и поле начинает испытывать неустойчивые колебания. Когда поле становится сильно неустойчивым, эфирное тело начинает рваться, а затем, через только что возникшие расколы и трещины, в него входят более ядовитые змеи, которые блокируют энергию в меридианах и уложенных линиях энергетической решетки. Когда энергия все больше и больше прекращает поступать в меридианы и уложенные линии, форма охлаждается, и начинают репродуцироваться бактерии, в силу чего пожирая плоть, вызывая болезнь, а затем и смерть физической формы. Змея также вызывает смещение энергетической решетки за пределы формы, где она может быть более легко изъята, а затем перемещена на нефизические разрушительные планы творения, используясь там для поддержания нефизической жизни. Планы вымирания, исчезновения яда, использовались в каждом цикле человеческого падения сознания, и в каждом мировом падении сознания. Планы вымирания, исчезновения, были расширены до размеров Солнечной системы, в результате неполных вознесения вознесенных мастеров, тех, кто никогда реально не вознесся, а затем использовались в целях отравления Земли. В результате примененного яда, Земля и все формы жизни на ней испытывали охлаждение, поля фрагментировались и разрывались, после чего фрагменты переправлялись на космические планы Махатмы. С космических планов Махатмы, энергетическая решетка и информация Земли были обменены ложному вмешательству. Таким образом раздевалось творение. Яд. Это абсолютное злоупотребление творческой информацией и энергией. Энергия и информация не должны использоваться в разрушающем намерении, а только в намерении к эволюции и созиданию. Нефизические сущности и люди, взаимодействующие на разрушительном плане злоупотребления силой и информацией, получили значительную карму, и впоследствии должны будут испытать страдания за порожденные ими причины. И нет другого пути для таких душ, чтобы изучить или запомнить творящую истину. Что касается возносящихся посвященных из человеческого рода, то каждый должен высвобождать карму, связанную с ядом, чтобы подняться над такими реалиями. Первопричина связана с планами вымирания, исчезновения, и с тем, что в свое время потомство великих мастеров в эпоху Махавишну дало согласие взаимодействовать с такими планами. Высвобождайте голографические соглашения на связь с планами вымирания, и вознесение сможет продвигаться дальше. Когда-то давно, реальность вынуждала ваших предков испытывать сильное желание смерти, однако, они уже не могли сознательно этим управлять, или другими словами, сознательно уходить во время сна. Поэтому их выбором стало отравление жизненно важных систем организма до такой степени, чтобы не было больше никакой возможности поддерживать здоровье и жизнь формы, что неизбежно приводило к умерщвлению тела. И это, возлюбленные, одна из основных причин возникновения реинкарнационных циклов, что действительно печальный факт, как свидетельствует Тао. Люди отравляют друг друга. По большей части, таким энергетическим ядом бессознательно управляют вследствие древних наследственных соглашений и способа, которым вызывали смерть других по их просьбе, или были умерщвлены другим человеком из-за желания умереть. Люди с более крепким организмом по жизни могут пересечь пути многих, кто бессознательно управляет ядом,
прежде чем определенная часть формы начнет у них терять силы. Однако, к старости, каждый человек повстречает на своем пути достаточное число тех, в чьих родословных есть записи отравления его предка в том или ином органе, в котором на данный момент разворачивается болезнь. В конечном счете, болезнь становится тем способом, которым человек уходит из жизни. К сегодняшнему дню так происходит для всех человеческих жизней. В детской болезни ребенок берет на себя кармические наследственные соглашения, касающиеся ядов, накопленных от многих членов рода, или соседей. Один из примеров, когда внезапным образом весь яд, поражающий печень, передан от 18 членов рода на ребенка, и ребенок заканчивает раком печени, и умирает. Такова природа реалий яда. Поэтому, восходящие также могут иметь яд, который принадлежит другому человеку, и должны возвращать его, чтобы вознестись из болезни, или не возноситься в болезнь. Люди, которые желают оправляться от болезни, могут высвобождать карму, связанную с соглашениями на получение яда от другого человека или группы, или возвращать те соглашения, которые в свое время взяли на себя от другого человека, или целой группы. Поскольку соглашения высвобождаются, ядовитые змеи уходят, позволяя частям формы возрождаться, а человеку возноситься из болезни. Однако, если тот, кто непрерывно отравляет, собственный супруг, супруга, или мать, отец, или босс, для выздоровления возможно потребуется прекратить все отношения с таким человеком, а также оставить брак или работу. У любого человека, который восходит, даже у тех, кто чувствует себя хорошо, и не имеет проблем со здоровьем, в эфирном теле присутствует зона с полным отсутствием движения энергии. Иногда такие зоны видятся как черные дыры, разрывы, бреши, или клин в энергетической решетке. Задействованный разрыв, брешь, дыра или клин – это многочисленные змеи, удерживающие ядовитый тон творения, который препятствует энергии проходить через данную область. В таком случае, энергия прорывается в области, окружающей разрыв, брешь, дыру или клин, в который затем нагоняется чрезмерное количество огня, иногда доходящее до грани, за которой следует возгорание молекулярной структуры. Это энергетический распад. Чем больше в эфирном теле разрыв, брешь, дыра или клин, тем больше клеточной структуры ставится под угрозу, и есть большая вероятность распада в соответствующей части физической формы. Восходящие люди могут выйти за пределы реалий такого яда. Можно выражать намерение высвобождать карму с теми людьми, которые отправляли такого рода ядовитые тоны творения к областям эфирного тела, которые держали открытым разрыв, брешь, дыру или клин. Далее, можно применить язык света, или золотые серебряные тоны с целью пробудить змей, заставляя их выходить из формы, и двигаться к Авроре, или Солнцу. Как только змеи уходят, разорванные и разъединенные части эфирного тела могут быть снова соединены и восстановлены. После того, как это произойдет, в соответствующую область воплощения будет поступать достаточно энергии, чтобы возродить любой распад или местную шрамовую ткань. Каждая фаза вознесения позволяет высвобождать из эфирного тела более глубокий уровень яда и осуществлять новое плетение тонких тел и решетки, а вслед за тем и восстановление физического тела. Поэтому, каждый восходящий посвященный, непрерывным образом будет высвобождать эфирный яд в течение всего своего восхождения. Язык света предназначен трансмутировать яды, которые имеют место при 3000 единиц и ниже. Золотые и серебряные тоны творения предназначены трансмутировать яд в процессе восхождения к 6000. Предлагаемые намерения. Выражаю намерение аннулировать и высвободить все соглашения отравлять другого человека до смертельного исхода, как это делали когда-то мои предки.
Возвращаю обратно себе всех ядовитых змей и яд, которых я, или мои предки с течением времени посылали в поля других людей, и сразу же отправляю их в Аврору, чтобы аннигилировать. Выражаю намерение высвободить с другими существами и людьми все соглашения, позволявшие им травить меня, и моих предков, которые могут осознаваться мною на сегодняшний день восхождения, насылать проклятия, заговоры, или чинить порчу, ведущую к болезни и смерти. Выражаю намерение вывести и удалить всех ядовитых змей из моего поля и формы, которые объединены, заменяя их змеями, удерживающими творящие тоны языка света. Выражаю намерение произвести замену всех ангелов, дев, ДНК и души, которые удерживают ядовитых змей, заменяя таковых новой информацией от моих красных предков, и новыми ангелами, и девами от высшей души истока.